Скажу словами одного из наших алтайских поэтов. Я дочь Чабана, мое имя Чечек, а у племени нашего имя Кыпчак. Да, я Светлана Дмитриевна Балниязова из рода Кыпчаков. И я отношусь к своему народу, к своей родине с очень большим благоговением. Начну с того, что я в далеком 1976 году уехала в город Ленинград. И большую часть своей жизни, около 40 лет, а точнее сказать 39,5 лет, я прожила в Санкт-Петербурге. Сейчас этот город называется так. Конечно, за всю большую жизнь, сейчас мне уже более чем 60 лет, были очень большие духовные искания. Я искала свою веру, свое нутро. Я не была в согласии сама с собой. В жизни я крещенная, и даже более скажу, даже 2 раза. И вы знаете, я всегда думала, что а где же та правильная дорога, а где же та высота, к которой мы должны стремиться и к которой мы должны ориентироваться в этой жизни. В далекие 90-е, я помню, в Ленинград прибыли наши первые вестники, алтайские парни, которые приехали в буддийский датсан учиться ламами быть. Тогда я на них смотрела, мы им оказывали как бы посильную помощь в том, чтобы, накормить, как земляки, скажем так. Но я тогда думала, что это не мой путь. Это мне было не близко, это было далекое что-то. Но я тогда допускала такую мысль. Опять же, это не мои слова. Кто-то из великих говорил, что если у народа много веры, многоверие, значит, народ ищет себя. И я допустила тогда такую мысль. Думаю, страна развалилась, все меняется в нашей жизни, и, наверное, мой народ тоже себя ищет. Вот сейчас, в данный момент, я живу у себя на Алтае, и я этому очень рада. Но самое главное, я открыла для себя свою веру Алтайдян, Ахтян, веру своих предков. И это оказалось настолько просто и мудро, что я даже удивляюсь, как это я потерялась в 3 соснах. Этого, конечно, не должно было быть, но мы все зависим от общества, в котором мы живем. Учитывая, какое было время советской власти, когда было сплошное безверие, атеизм, наверное, это, в общем-то, оправдывает меня. Теперь я открыла для себя Алтай Ахтян. Она, оказывается, настолько мудра, но самое важное, она всегда в нас жила, то есть во мне, например. И где бы я ни была, я всегда молилась по-алтайски. Я всегда просила Алтай-Удай. А вы знаете, Алтай-Удай что звучит? Алтаец, он всегда молится так. Алтаим, Кудаим. Это звучит в переводе так. Алтай мой, Бог мой. И мы, наверное, алтайцы очень относимся к своей земле с таким душевным трепетом. И она настолько для нас священна и дорога, и где бы мы ни были, мы всегда, как алтайцы говорят, мы своей пуповиной привязаны к своей родной земле. И это действительно так. И действительно, когда бы, где бы я ни была, а я, поверьте, была во многих и странах, и везде, и это всегда сравниваешь свою родину, свой народ, свои традиции. И я всегда приходила к мысли, что мой народ мудрее. А вот алтайцы бы так не сказали. Понимаете, что интересно? Сейчас я очень рада, что я открыла для себя свою Алтайдян Ахтян. И она для меня является, знаете, основополагающим. И до конца своей жизни я буду на нее ориентироваться. Потому что это истинная вера, которая не составляет из себя какого-то, знаете, идола. Это вера природы, это естественная природа, в которой мы поклоняемся своему Алтаю, своим рекам,
своим горам, своим, знаете, ну, в общем, всему живому Алтаю. Вот в чем суть. Спасибо.